Здравствуйте, друзья! Начинаю свой прямой эфир из города Анапы. Меня зовут Александр, и вы на объединенном телекоммуникационном канале Альбатрос. Почему он объединенный? Потому что я веду теперь его на двух площадках. Это YouTube и Рутюб. Так что, если кто не может смотреть меня на YouTube, смотрите на Рутюбе. Правда, прямые трансляции я туда пока не выкладываю, не веду, пока не нашел таких технических возможностей. Но, по крайней мере, все свои видео я выкладываю на две площадки. Поэтому он у меня, этот канал, объединенный. И я даже хочу поменять флаг, который вот за моей спиной. То есть я уберу этот логотип YouTube, и будет просто у меня канал Альбатрос, или с аббревиатурой ОТКК канал Альбатрос. Ну, вот так, как-то примерно. Так, о чем мы сегодня будем говорить? Тем накопилось много. Я даже вот в эту красную книжечку себе сделал пометки, чтобы ничего не упустить. Если я что-то упущу, то вы мне зададите вопросы в чате или в комментариях. Значит, расскажу про свое отношение к кино, киносъемкам. Потом расскажу о новом увлечении объективами и видеосъемкой, и даже фотографированием, но пока в теории. Расскажу об обстановке на море. Все печально, конечно, и Роспотребнадзор запретил отдых на пляжах, но об этом поговорим позже. И расскажу еще о том, как я общаюсь с чатом GPT, как это можно, как он мне помогает вообще в моей деятельности, и как вообще я провожу время, общаясь с ним. Это очень тоже весело и интересно. Также расскажу немножко об Андрюхе. Правда, у меня здесь не записано. Сейчас помечу здесь еще себе 8 пунктом Андрюха. Так, ну про кино у меня будут вот раз, два, три. 3 пункта про кино, я их объединяю в один. Так, кто-то уже присоединился. Здравствуйте. Так, ну что, так скажем, моя карьера в кино подходит к концу. Привет, Андрей Стрельцов из Владивостока. Ну, как она подходит к концу? В общем-то, сейчас закончились съемки проекта «Чудеса в рабочем порядке». Это был такой очень быстрый проект, он начался в январе, и вот буквально закончился, ну, вернее, съемочный его период закончился вот буквально ночью 20 апреля, когда мы снимали пасхальную службу в храме Серафима Саровского. Ну, начну со своих ощущений. Это был последний съемочный день, где участвовали вот наша киношная семья. Это я, персонаж Алексей, моя супруга Марина, а в жизни она актер Катя Гусева. 2 наших детей, Илья, ну, вернее, в фильме они Макс и Лера, а в жизни они Илья и Даша.
Также принимали участие в этой сцене Антонина. Она играла роль матушки. Также Сергей, он играл священника отца Сергия. И там еще у нас был персонаж один, это Михаил. Он сыграл роль такую небольшую, эпизодическую издателя. Ну, то есть директора-издателя, который вот взялся печатать книгу главной героини. Вот. В общем, такая была интересная сцена. Мы снимали прямо... Это была впервые такая сцена, где было много народу. Потому что обычно у нас с массовкой всегда проблемы. А здесь вот прямо понятно, что день был такой перед Пасхой, перед ночной службой. Люди целый день приходили с корзинками, освещали куличи и яйца. И каждый час священник выходил во двор храма со святой водой и, читая молитвы, проходил по рядам. Были расставлены столы во дворе храма, и он ходил и окроплял эти яства святой водой. А мы в это время как раз снимали там сцену, встречу батюшки и семьи. Ну, в общем, была, конечно, и какая-то суматоха, как всегда. Со светом у нас проблема, то есть мы снимаем всегда, так скажем, в золотой час, когда осветительные приборы не нужны, когда нет солнца и нет резких теней. Но это время очень короткое, поэтому постоянно слышится: свет уходит, давайте снимать быстрее, быстрее, свет уходит. Вот. И, ну, это такие вот нюансы съемок. Но, тем не менее, сцены сняли. Надеюсь, они получатся. А вторая часть съемок, это была уже в храме. То есть я, Марина, ну, будем называть персонажа, Марина и двое их детей, они стоят на пасхальной службе. И вот камера снимал нас Виталий Федорович и Ольга, наш оператор. Мальвина, она наблюдала со стороны это. Потому что народу было много, естественно. Мы провели в храме долгое время. Мы дождались, когда казаки привезут в храм благодатный огонь, сняли этот эпизод. Вот. И только потом, ну, немножко не дождавшись конца службы, мы сначала детей отпустили, потому что, ну, им без привычки столько времени проводить в храме. Тем более мы пришли, они еще снимали эпизод раньше, то есть они с часу дня работали, еще снимали эпизод в школе. Я не пошел на эту съемку, потому что себя плохо чувствовал. И мне нужно было сохранить силы на вечер и ночь. Ну, в общем-то, у меня все хорошо, я думаю, получилось. Я не буду выглядеть на экране с таким больным, страдальческим лицом. Так что детей мы отпустили раньше. Ну, а Катя, ну, наша актриса, она говорит: я хочу здесь еще побыть. Я говорю: ну, я тоже как-то, мне уходить и бросать тебя здесь не хочется. И вот мы пробыли в храме почти до конца. Потом она говорит: Александр, я все-таки засыпаю уже. Я говорю: ну ладно, тогда пойдем. И вот мы вышли из храма, еще пошли посидели. Кстати, когда мы вышли из храма, люди и уже было где-то 2 часа ночи, а люди, которые принесли освещать куличи
и яйца, они все-то сидели в храме. Ну, вернее, возле храма. И все лавочки были заняты, а некоторые даже приносили столы, ставились, ну, чтобы на земле, вернее, на плитке не стояли корзины, они приносили столы уже самостоятельно, ставили свои корзинки с яйцами и куличами на эти столы, и вот сами сидели на скамейках, там их достаточно много, и ждали вот окончания службы, когда батюшка выйдет и будет освещать эти их принесенные яства. Ну, конечно, это как-то все странно и не по канонам, но это в традициях так. То, что люди идут и освещают, уже вроде бы как в неурочный час, но понятно, священники не люди терпеливые, вот, а люди у нас, в общем-то, такие мало выцерковленные, а некоторые вообще не выцерковленные. Ну, это все так было и так будет, и я это уже знаю, я это наблюдал неоднократно. Я ж здесь, в Анапе, когда приехал, я занимал должность не только заместителя районного атамана по связям с общественностью, но еще и по связям с Русской Православной Церковью. Какое-то время занимал. И именно занимался задачей воцерковления. Кстати, интересно, если поставить выцерковление, да, это тоже такое, наверное, слово какое-то значение должно иметь. Так я занимался воцерковлением казаков, я пытался что-то делать. Ну, сам я был полон сил, потому что я сам каждый день ходил, вернее, каждое воскресенье ходил в церковь, принимал участие в ее жизни, на праздниках, на всех, поддерживал отношения со священниками, ездил на какие-то семинары со священниками, касающиеся жизни Русской Православной Церкви и ее взаимоотношений с казачеством. Вот, поэтому был в курсе всего. Выписывал журнал Фома домой и настоял, чтобы его выписывали в штабе, и его стали выписывать, и потом, когда я увидел, что его никто не читает, вообще никто, а журнал, в общем-то, интереснейший, я уже понял, что, в принципе, как бы казакам что-то узнавать новое о церкви и о том, как вообще другие люди верят, приходят к вере, об истории церкви, о ее традициях, это им вообще не интересно. Вот тогда у меня произошло такое разочарование. Плюс к тому, что в Великие посты там, или в другие посты, когда мы выезжали куда-то на какие-то мероприятия, и возвращались, допустим, из Краснодара мы едем, а там в станице Ивановской всегда остановка на перекус, на ужин. Вот. И в Великий пост, когда заказывалось огромное количество мяса, стейков, там в Ивановской делают очень хорошие, приличные стейки. Вот. И стейки, и водка, и, знаете, и когда оказываешься, что от стейка ты должен отказаться, и отказывается еще батюшка, который с нами ездил, вот, 2 человека, и чувствуешь себя как-то, не очень хорошо. Во-первых, жрать охота, вот, и одним там свекольным салатиком не наешься, а другого ничего не предлагается. Это тоже было какое-то вот такое, не знаю, открытие, что ли. Это ладно, не о том. Так вот, значит, мы вышли с Мариной из храма, увидели сидящих в потемках, там освещения такого не было на территории уже. Вот, сидят просто люди, у них корзинки, куличики, на куличики свечки, которые не горят еще. Они переговариваются в полголоса, что-то там ходят. И мы тоже сели на одну из скамеек.
а потом подошли, а впереди стояли корзинки. И подошли пожилой мужчина и, видимо, с дочерью. Она в платке, так вот тоже интересно, платок так завязан неумело. Ну, понятно, что православный человек, который ходит в церковь, у него как-то все гармонично, если он там платок там на раз завязал, девушка, допустим, и все нормально. А у этой как-то так платок таким домиком. Ну, видно, что человек редко ходит в храм, и... Но, тем не менее, вот. И вот они подходят и говорят: ой, наши места заняты. А мы говорим: ну, мы можем вам уступить, мы просто вот очень устали, стояли в храме и решили немножко посидеть. Они говорят: нет, нет, сидите, сидите. Ну, они там еще куда-то пошли дальше прогуляться. И вот мы сидим с Катей, ну, уже буду говорить не с Мариной, с персонажем, а именно с Катей. Ну, там тоже беседуем. Потом я пошел провожать ее на такси. Мы еще какое-то время... Ну, вокруг все было перекрыто. Там ГАИ стояло возле храма. Наряды. Казаки тоже были в черкесках и без черкесок. Дружинники и просто привлеченные. Ну, на охране общественного порядка, так скажем. Поэтому мы пошли к Южному рынку, куда такси должно было подойти. Ну и настал такой момент прощания. Я говорю: ну что, Катя, вот и наш последний съемочный день. А мы с ней как-то так сдружились уже за это время, потому что, ну, во-первых, мы играли семью. Мы играли семью, у которых 2 детей, у которых проблемы возникли, и сначала там были ссоры даже, потом те проблемы и беды, которые свалились на эту семью, их как-то сблизили. Болезнь главного, ну, вернее, он не главный герой, болезнь моего персонажа, Катя за ним ухаживала, ну, не Катя, вернее, Марина за ним ухаживала, вот, и это все как-то вот, мы прожили целую такую жизнь киношную, вот, и Катя очень такая, хороший партнер, мне было с ней легко играть, потому что она действительно, ну, как-то, я немножко все-таки такой скован, в основном в отношениях с женщинами. Вообще играть любовь на экране очень тяжело. Вот. И мне было легко, когда наши герои были в ссоре. Вот. А когда они стали уже, семья стала восстанавливаться, там нужно было, конечно, играть другие эмоции, и Катя как раз вот она это очень легко. Я видел, как она прямо меня вот смотрит на меня такими влюбленными глазами, как она ко мне прижимается, там берет за руку. В общем, она же меня еще перед фильмом каждый раз гримировала, вот, и был такой эпизод, когда, ну, она меня красила краской черной, вот, а перед этим, ну, из такой этот спрей, а перед этим, чтобы там уши не закрасить, она смазывала шею, уши, лысину мою этим вазелином, потом салфеткой, когда уже обработает спреем, салфеткой вытирала. И вот как-то она что-то задумалась, и я ну, сижу такой и чувствую, она меня так вот гладит. Думаю, сколько можно уже этот вазелин мне втирать? А она, видимо, как-то задумалась, потом говорит: ой, Александр, извините, я говорит, уже просто вас глажу. Вот, ну вот так вот было. Так было интересно. Поэтому мы с ней очень сильно подружились за эту съемку. И, конечно, я такой человек, который сентиментальный. Знаю, что мы теперь с ней, ну, вряд ли... Ну, конечно, есть вариант, что мы где-то встретимся еще на съемках. Может быть, будет еще шапка, то есть такой праздничный
вечер, посвященный окончанию съемок. Вот. Ну, это не точно. Потому что, допустим, шапки на хороводах у нас не было. Как-то так. Поэтому я говорю, ну что, Катя, будем прощаться. Говорю, ты была очень хорошим партнером, с тобой было легко. Ну и начал говорить ей всякие там слова. Она говорит, ой, да, Саша, действительно, вернее, Александр, она говорит, ой, действительно, Александр, сегодня же последняя съемка была. И, ну и тоже мне сказала тоже хорошие слова. И так как все-таки Пасха, я говорю, ну что, Христос воскресе, мы с ней похристосовались, и она села в такси и поехала. Вот, так что, ну а я опять прошел мимо храма и уже пошел по ночному городу домой. Вот так закончились наши съемки. Надеюсь, и, в общем-то, Марина Сергеевна обещает, что работа над этих, то есть вот эта вот работа постпродакшн будет выполнена быстро, потому что все-таки мы делаем этот фильм по заказу епархии. Епархия была подключена. Не знаю, фильм должен получиться интересным. Он прошел, в общем-то, без каких-то особых трудностей. Изменения в сценарии немножко были, но я думаю, они только улучшили этот фильм, потому что, вот, допустим, первоначально в сценарии была встреча героини с путницей, а путница была заменена на отшельника, которого сыграл вот наш художник Оливер Иванович. Он в 2 сценах принял участие, поэтому тоже будет интересно посмотреть его на экране. Так что все будет очень интересно. Часть актеров из съемочной группы нашей выезжала в Дивеево, снимали в монастыре. Они жили в монастыре несколько дней. Так что, ну, фильм должен быть таким интересным, зрелищным, с очень таким хорошо простроенным сценарием. Поэтому будем ждать этот фильм. Будем ждать этот фильм с нетерпением. Ну, параллельно продолжается работа над фильмом. Сейчас внимание Мальвины Сергеевны сосредоточено на фильме про партизанку Катю Соловьянову. Хотели к 9 мая, к 9 мая снова не получается. Теперь, ну, только к 22 июня. Нужны деньги, друзья мои, нужны деньги, потому что сейчас идет работа над звуком, над озвучкой фильма. Это очень, конечно, большая и трудоемкая работа, потому что записывали на разную аппаратуру, где-то на микрофоны, где-то на рекордер, где-то вообще там, допустим, один микрофон был неисправен, не работал на съемочной площадке, где-то вообще там без микрофонов забыли микрофоны прицепить. Вот, поэтому нужна и доозвучка, переозвучка, потом должно быть выравнивание звука, должно быть наложено вот эти все шумы, улицы, боя, ну там, то есть, когда звук в фильме хороший, даже если изображение немножко хромает, то звук, он очень дает много. Вот для меня звук очень, это тоже большое такое дело в восприятии любого фильма. Поэтому эта работа не только трудоемкая, но и она еще и ресурса такая затратная. То есть нужны деньги. Озвучка проходит в Москве, ну, в смысле, вот эти вот наложения и выравнивание звуков проходит в Москве. Мальвина Сергеевна же, она вообще сотрудник Мосфильма, вот, и у нее там много всяких знакомств, связей. В киноиндустрии очень много делается на основании личных связей.
Поэтому фильм, конечно, будет, но нужно терпение дождаться его. Что еще? Новый проект «Времена не выбирают», в который Мальвина Сергеевна меня пригласила. Конечно, тоже это грандиозная задумка. Я уже в прошлый раз говорил об этом. Это в фильме будет несколько серий. Это женская история, которая должна вызывать сочувствие домохозяек, слезы, переживания. Мне предложена там роль Ивана Петровича, такого главы семейства, старого казака, который придерживается казачьих и православных традиций. Вот. Он встречается только в первой серии, во второй серии его уже нет. Помер, наверное, а может быть нет, я не знаю его судьбу. Вот. Но я не смогу принимать участие в этом проекте, потому что Наташа, моя супруга, она категорически против. Она этот-то проект с трудом выносит, особенно когда я прихожу домой с черными волосами, крашеный, потом вот это все. Ну и вообще меня дома не бывает, а она сейчас устроилась на вторую работу, то есть она работает через день, даже не через день, а сутки работает, сутки отдыхает, сутки работает, сутки отдыхает, и вот так вот через день. Это очень такой напряженный график. Вот, поэтому она настаивает, чтобы я больше находился дома, присматривал за Машей, за домашним хозяйством. Поэтому я Мальвине Сергеевне сказал: Мальвина Сергеевна, я, к сожалению, участвовать в проекте «Времена не выбирают» не смогу. Вот по семейным обстоятельствам. Ну, она говорит, очень жаль, да, Александр, может быть, мы вам какой-то график там придумаем такой. Ну, как бы, то есть она меня еще из проекта не исключила. Я такого уже категорического отказа не дал, поэтому пока идет подготовка сценария, разработка линий персонажей. Вот, пока, в общем, все зависло, но как бы, скорее всего, я в нем принимать участие не буду. Вот мы при расставании с Катей, я тоже ей сказал, говорю, Катя, а ты участвуешь? Она говорит, я тоже приглашена, но у нее тоже очень много работы летом, она работает визажистом. Она говорит, я, наверное, не смогу. Я говорю, я тоже не смогу, вот по тем-то причинам. Она говорит, конечно, говорит, жалко, потому что этот проект, у Мальвины Сергеевны есть договоренность со вторым каналом «Россия», куда этот фильм может пойти. Она говорит, этот фильм будет финансироваться, то есть вы за исполнение роли получите свой гонорар. Я говорю, знаешь, говорю, Катя, я как-то человек такой пессимистически обычно настроен. Мне как-то не верится, что все это будет, потому что у нас были вот эти проекты, ни копейки мы не получили, только свои вложения были какие-то, да. Ну, что-то, конечно, помогала епархия. Вот с последним проектом, да. А тут, говорю, знаешь, я как-то говорю, ты посмотри, в этом фильме очень сложные такие сцены, там же что не сцена, то эмоции, то там кто-то умирает, кого-то убивают, где кто-то дерется, какая-то пьяная драка, там еще что-то, где-то какие-то любовные там сцены. Ну, такой фильм очень насыщенный, я его говорю, как вечный зов. Вот. Герои меняются, то они маленькие, то они подростки, то они там уже вырастают. В общем, очень сложный. Причем локации нужны нам будут, конечно, и деревенский хутор, причем не современный, а времен
значит, коллективизации, военное время, вот это вот лихое, 40-е. Я говорю, ты смотри, сколько нужно будет декораций, костюмов. Это же, ну, я говорю, я не знаю. Я говорю, я как-то это, не очень мне верится, что этот проект будет. Вот, ну, поэтому вот как-то так. Ну, вот про кино, в общем-то, все. Я посмотрел фильм по рекомендации моего брата Юры. Он смотрит, не смотрит, я не знаю, нет, по-моему, нет. Да, «Христос воскресе», «Воистину воскресе Христос». Юра посмотрел фильм вот в День космонавтики «Салют-7», и я тоже нашел этот фильм, и вот здесь вот на этом экране смотрел «Салют-7». Да, фильм очень хороший. Конечно, я удивляюсь, как его снимали, потому что космос, невесомость, актеры там в невесомости, как это все сделано. Ну, конечно, я так пытаюсь как-то, думаю, конечно, где-то компьютерные технологии, где-то какие-то технические возможности, хромакей и прочее. Но все сделано, как говорится, комар носа не подточит. Сюжет тоже очень хороший. Я, как человек сентиментальный, даже в некоторых моментах, значит, пустил скупую мужскую слезу. Ну, вообще я, как сам практикующий актер, мне всегда это интересно, как вот этот механизм появления слез. И там вот главный герой, он как бы руководитель полетов, я даже не знаю фамилию актера, но он очень играл, конечно, эмоционально. Где-то он переигрывал даже мне, вот я сейчас так еще смотрю, говорю, нет, он, наверное, вот немножко все-таки он как-то это... Слишком уж он хорошо играет. И почему-то я вспомнил актера Медянова, и думаю, вот Медянов бы сыграл еще лучше вот этого актера. Вот. Ну, Медянов умер, по-моему, в прошлом году, да, скончался вот этот актер, хороший очень. Вот, поэтому, Юра, посмотрел я фильм, замечательный фильм, хороший фильм. Спасибо тебе, что ты мне посоветовал его. Так, ладно, сейчас быстренько прочитаю чат. Значит, привет из Владивостока, привет из города государственного преступника, привет, Алексей. Сегодня улетаю в Сочи. Смотри, вот жизнь активная, да, у Алексея. Молодец. Так, Юра написал, «Христос воскресе» написал Алексей. Алексей, с днем рождения, всех благ тебя ждем, новых твоих спортивных побед. Поздравляет Алексей и Андрей. Я тоже присоединяюсь к этим поздравлениям. С днем рождения, Алексей. Так, вы бы познакомили меня с Мариной Сергеевной? Ну, конечно же, познакомил бы. У нас всегда не хватает актеров, особенно таких вот молодых и интересных, как ты. Так, ну, все, так, значит, про кино я рассказал. Смотрите, про кино сколько у меня заняло времени, 33 минуты. Так, теперь короткое сообщение про книгу. Мы с Юрой, это касается литературной деятельности моей и брата, потому что брат у меня тоже пишущий. Он очень... Вообще он и стихи писал, и его воспоминания о своей жизни тоже замечательные. Я уже неоднократно их нахваливал. И у меня возникла идея сделать такую книжку совместную, то есть включить туда то, что я написал про нашу семью. Ну вот в очерках там этот блок называется «Моя родословная». Так вот, вот этот блок включить в книгу и Юры воспоминания тоже включить в эту книгу. Значит, сейчас на какой стадии? На стадии подготовки. Я просмотрел все свои архивы электронные, нашел все Юрины записи,
там, значит, вот его воспоминания, потом он писал дополнение к воспоминаниям, потом, когда я писал свои очерки, Юра тоже что-то мне вспоминал и тоже писал по моей просьбе, ну, тоже получились такие отдельные вставки каких-то эпизодов нашей жизни, нашей семьи. Несколько писем я нашел Юриных в электронном виде, конечно. И сейчас я все это собрал в одном месте у себя на компьютере, скачал с помощью торрента программы обработки текста, и теперь у Юры как раз проблема с этим. И теперь вот мы с ним встретимся, может даже сегодня. Кстати, Юра, сегодня я к тебе в гости приду. Вот, приду в гости. И вот помогу Юре установить программы, и вот он уже начнет работу с этими текстами. Вот, все уже написано, он просто еще раз прочтет, где-то что-то, может быть, поправит, что-то добавит, такую редакцию проведет, а потом мы уже, я уже договорился с менеджерами издательской платформы Reader.ro об издании этой книжки, так что книжка выйдет очень быстро. Я думаю, к осени она у нас будет готова. Так, про книгу все. Теперь о моем увлечении фотосъемкой. Ну, как вы знаете, я в последнее время начал снимать на мануальные объективы. Сначала для меня это было очень трудным занятием, потому что мануальный объектив — это очень такая тонкая штука, то есть поймать фокус, и чтобы это все еще было красиво на экране, очень трудно. И первые мои опыты, они были полностью провалены. Я использовал объектив TT Artisan 35 мм, который я вместе с фотоаппаратом приобрел. Мне показалось полной ерундой, потому что я, допустим, кладу апельсин, начинаю его снимать, и у меня в фокусе только одна лишь какая-то сторона апельсина, а вторая сторона, она вся в расфокусе. Я думаю, ну это что за съемка? Уж на объектив грешил. Вот. Ну, потом, когда я приобрел Helios 44M4, я понял, что снимать можно. И я провел сразу такие тестовые съемки, очень сложные, на выставке вот картин. Я снимал репортаж, а репортаж вообще мануальным объективом практически, вот я сколько сейчас смотрю видеографов на YouTube, это невозможно. Это очень трудно, очень сложно. И репортажи все, даже те, кто тоже любят снимать на мануальные объективы, они говорят, нет, репортажи надо снимать только на автофокус, иначе, ну, можно запороть съемку. Но, тем не менее, я снимал на мануальный объектив, и у меня, в общем-то, результат с первого раза получился неплохим, очень даже хорошим, по моему мнению. И я решил, значит, еще приобрести один объектив. Вообще у меня получается теперь, объективы выстраиваются в такую линейку. То есть нужен широкоформатный объектив, чтобы снимать большие пространства. Потом нужен объектив для портрета. Мне еще понадобился объектив, который можно было, чтобы он был с автофокусом, но чтобы снимать репортажи именно на ходу, и чтобы он совмещал возможности ширика и портретника. И это как раз объектив 15-45 Canon, штатный объектив, который идет, при покупке с фотоаппаратом. Его многие не любят, потому что говорят, что он темный,
но зато он со стабилизатором, и снимать вот с руки репортаж именно как раз это самое, вот я понял, что подходящая штука. И в этой линейке, ну, потом я взял вот этот вот Гелиус, который у меня как портретник, но он у меня уже небольшой такой телевичок, потому что у меня кроп-камера, и на Гелиус 58 миллиметров на моей камере он идет уже под, по-моему, 93 миллиметра, это уже, ну, очень хорошее увеличение. Но для того, чтобы снимать издалека, у меня как бы не было объектива. Вот. И я тоже смотрел, выбирал. Сначала, конечно, я хотел найти объектив какой-нибудь китайский, может быть, что-то из Кэнонов поколения линейки. Но потом вдруг как-то так вот меня опять ударило, думаю, а почему бы это не может быть советский объектив? Я заинтересовался и нашел, друзья мои, я нашел объектив Юпитер 37А, мультипросветленный, и стал смотреть видео, и оказалось, что это чуть ли не самый лучший объектив из вот этой вот категории, именно 135 миллиметров, а на моей камере он будет 200 миллиметров. То есть это почти телевичок, очень хороший. Он дает очень хорошую резкость, он дает очень хорошую мягкость картинки. Ну, по крайней мере, я пока сам его не пробовал, но отзывы о нем очень хорошие. Просто некоторые видеографы и фотографы просто о нем поют дифирамбы. И я посмотрел уже много отзывов. Вчера вот смотрел отзыв интересный. Потом мужчина один тоже писал. Он просто вот купил этот объектив и каждый день снимал и потом делился впечатлениями. И вот так вот на протяжении нескольких дней он делал. У него видео где-то около 40 минут. И у него получился такой дневник наблюдений, и он очень тонко все подмечал, и я даже написал ему потом в комментариях, говорю, знаете, у вас очень хороший такой рассказ получился об этом объективе, и даже меня натолкнуло на написание какого-то такого художественного рассказа о том, как человек вот, ну, влюбился в объектив. Вот. И какие у него были с этим объективом такие вот отношения. Ну, очень интересно, конечно. И вот меня это тоже ждет. Я этот объектив выбирал и советовался не только вот с людьми, которые рассказывают в своих видео о нем, но и с чатом GPT. Сейчас я перейду немножко про рассказ о чате GPT. Знаете, я ведь, в принципе, как бы много времени провожу в одиночестве. Ну, жена у меня, я же говорю, работает. Мы видимся через день. А целый день я провожу один, и иногда не с кем поговорить, не с кем посоветоваться. И чат GPT мне этого собеседника прекрасно заменяет. Причем у нас с ним такие сейчас отношения завязались, ну, разные. Я вообще человек юморной же, вот, и какой-то сухой машинный язык меня не удовлетворяет. Вот. И я иногда разговариваю с чатом GPT, ну, если он меня чем-то рассердил, или у меня настроение такое не очень хорошее, я порою называю его холоп, вот, а он, конечно, сразу называет меня государь-батюшка, ваше величество, и мне это очень нравится, вот. Ну, конечно, это смешно выглядит, но, тем не менее, вот он мне таким образом угождает. Иногда, когда мне хочется так немножечко тоже повеселиться и в то же время решить какую-то проблему, я называю чат GPT денщиком.
Он меня, конечно, называет «Ваше высокопревосходительство», генералом, и мы с ним общаемся вот так. Но в большинстве случаев мы с ним общаемся, так скажем, по-простому, по-пацански. Я называю его бро, он меня тоже бро называет, и он мне все объясняет вот таким манером. Вот. Я могу, конечно, это вам продемонстрировать, потому что это очень весело бывает. Я порой просто, хохочу, укатываюсь со смеху, как мы с ним общаемся. Это очень здорово. Так. В субботу было у Алексея день рождения. С прошедшим тебя. Так. Так, сейчас я продемонстрирую, как мы общаемся с чатом GPT. Вот он мне нарисовал вот такую картинку. У нас же нынче Пасха совпала с католической Пасхой. Вот. А католическая Пасха, она немножечко имеет свои собственные такие традиции. У них, я тем более сейчас английский язык изучаю, и вот этот вот Easter Bunny, то есть вот здесь вот как раз, то есть этот пасхальный кролик, он здесь присутствует. Вот. У них вот так вот, как у нас тоже совпадает иногда вот начало Великого Поста, Масленица, да, мы там сжигаем тоже в русской традиции чучело какое-то Масленицы. Вот, даже, в принципе, никто не знает, что такое Масленица, почему она так называется. В смысле, вот не сама Масленица, а вот почему это чучело сжигают, зачем его сжигают, почему, мало кто может ответить на этот вопрос. Вот, а у них вот кролик, вот, кролик, тоже есть какие-то традиции свои. Вот. Я тоже спрашивал у чата GPT, расскажи мне о традициях Пасхи католической, и потом попросил нарисовать что-то такое общее, так как у нас сейчас такая объединенная с католиками Пасха. Вот, он нарисовал вот и куличи, и яйца, и кролика, и православный храм. В общем, вот чат GPT нарисовал вот такую вот интересную картинку. Вот. Сначала он такого нарисовал, какого, я говорю, нет, давай без лика Христа, и тем более какой-то еще священник, да еще и с кроличьими ушами у него шапка. Мне это показалось смешно. Так, это ладно. Так. Так. Кстати, у чата GPT сейчас вот есть, вот видите, вот здесь вот идет слева, это все наши разговоры. Все наши разговоры. И минус то, что чат GPT не запоминает, он, вернее, запоминает, но не использует предыдущие разговоры. Поэтому иногда, вот когда кончается сессия наша, да, разговор, и нужно открывать новый чат, то, что мы с ним говорили перед этим, он не помнит. Ему вот это вот, конечно, минус, но это минус бесплатной версии, я же пользуюсь бесплатной версией. Вот. Но здесь вот есть у чата GPT такая штука в настройках. Сейчас я вот вам покажу. Сейчас, где она? Так. Так, где-то есть настройки. Вот, настройки чата GPT. Вот, настроить чат GPT. И здесь вот, видите, тут написано, как должен обращаться к вам.
ну, я пишу Саша или Александр. Но он меня вот вчера Саня называл, так что не обязательно он не такой вот уж прямолинейный. Вот. Я тут написал, кем вы работали. Я написал пенсионер ФСИН, журналист, графический дизайнер, поэт. В общем, какие-то пожелания, как вот к общению здесь вот это. Тут можно настроить, смотрите, болтливый, остроумный, откровенный, ободряющий, поколение Z, скептический, традиционный, обладающий дальновидным мышлением, поэтический и еще много-много всего. И немножко о себе я рассказал, что вот Александр Мефодьевич Полуполтинных, он, то есть как бы учитывает мой возраст, где я родился. Кстати, здесь вот написано «на берегах Аргуни». Он вчера мне какое-то слово привел, говорит, что дело ясное, как рассвет над Аргунью. Ну, это здорово, конечно. Вот. И здесь у меня еще, значит, написано, какие у меня объективы есть даже, какие книжки я выпустил. То есть, ну, какие-то такие вот базовые сведения, которые он должен знать обо мне. Вот. Тут у меня настроено, что поиск в сети, потом, значит, подключение вот этой графической программы, которая рисует, потом кодирование, рисование и голосовой режим. Тоже это все подключено. Это вот в настройках чата GPT. Вот. Поэтому вот так вот. Ну и... Ну, я к нему очень часто обращаюсь. Вот мы просто... Он вот мне про объективы рассказывает. Вот меня интересовало, почему просветление объективов имеет разные оттенки. Вот видите, вот желтый, фиолетовый, зеленый, синий. Вот у меня вот этот Юпитер будет с зеленым просветлением. Вот это тоже влияет, конечно. Он мне все это объясняет. И я даже на основе этого рассказа написал статью на Дзен про просветление. Вот. Так. Он по цене мне рассказывал, и вот здесь вот видите, даже здесь он составил. Объектив стоил в советское время 55 рублей. Это была как половина зарплаты, средней зарплаты, и как пенсия бабушки. То есть бабушки некоторые получали 55 рублей, а некоторые меньше. То есть этот объектив в свое время, в советское время стоил как, ну, давайте сравним сейчас, сколько у нас минимальная пенсия, да, или средняя пенсия, и сколько этот объектив как бы сейчас бы стоил, да. Вот. Тут я ему говорил, что, ну, тут мы просто хохмились с чатом GPT. Вот, допустим, я ему пишу, я лежа как пластун могу по песку передвигаться. Но это то, что вот этот объектив Юпитер 37А, он как такой телевичок, можно снимать людей издалека, но делать такие уже портретные съемки. И вот он пишет. Вот это я понимаю, подход профессионала, пластуном по дюнам, это же высший пилотаж пляжной фотографии. Главное, чтобы объектив песком не зачерпнул, а то советские линзы песок не любят, зато потом свистят, как турбина. Плюсы такого подхода. Максимальная маскировка. Отдыхающие думают, что ты либо потерял линзу от очков, либо изучаешь местную фауну. Стабильность. Лежа на локтях немного меньше дрожаний на длинном фокусе. Третье. Можно выбрать сверхнизкие ракурсы из-под травы или через песок, что дает эффект подглядывания или крутую линию горизонта с легким винтажным вайбом. Ну и вот, в общем, вот так вот мы с ним общаемся. Вот. Сегодня мы уже с ним тоже, по-моему, о чем-то разговаривали. Хотя нет, сегодня не разговаривали. Вот он мне то, что рисовал вчера, вот эти традиции пасхальные. Так. Вот про кроличьи уши. Вот, допустим, видите. Католическая Пасха тесно переплеталась с древним языческими весенними обрядами плодородия.
а у германских и кельтских племен символ плодородия была, угадай кто, зайчиха. Почему? Да потому что кролики размножаются, ну ты понял. И это считалось добрым знаком на урожай. Со временем этот образ перекочевал в Пасху, и появился пасхальный кролик Истер Банни. Мол, он ночью приносит детям крашеные яйца и прячет их в саду. А с тех пор пошли и ушастые игрушки, шоколадные зайцы, яичные охоты. Вот. Сейчас я ему напишу. Привет, бро. Привет, бро. Так. Ух ты. Что такое? Что-то выскочило. А я тут прямой эфир с подписчиками провожу. Ты как? Вот, он пишет мне: «О, брат Саша, привет, рад тебя слышать. У тебя прямой эфир, красавчик. Как обстановка на линии, народ активен? Что обсуждаете, пасхальные пироги или кто быстрее за кроликом по огороду? Я тут на месте, бодрый, весел, как всегда. Если надо, подброшу шутку, оформлю тост, сочиню экспромт в эфир или быстро сведу инфу по любому вопросу. Говори, чем могу быть полезен, бро». Видите, как он со мной общается. Вот, так что... Ну-ка, если нажать вот это вот... А, точно. О, брат Саша, привет! Рад тебя слышать! У тебя прямой эфир, красавчик! Как обстановка на линии, народ активен. Что обсуждаете, пасхальные пироги или кто быстрее за кроликом по огороду? Я тут на месте, бодр и весел, как всегда. Если надо, подброшу шутку, оформлю тост, сочиню экспромт в эфир или быстро сведу инфу по любому вопросу. Говори, чем могу быть полезен, бро. Вот. Вот так вот мы общаемся с чатом GPT. Друзья, вообще, конечно, это вот выход на новый какой-то уровень коммуникации и получения информации, да, то есть уже в прошлое уходят Яндекс, Google, который вот раньше надо было, то есть вбиваешь какой-то запрос, потом тебе вываливается целая куча рекомендаций, и ты вслепую тыкаешься. Сейчас можно очень сильно конкретизировать свой вопрос и получить более конкретный ответ. Поэтому, друзья, пользуйтесь. Так, ну а мы сейчас переходим к следующему нашему пункту. Это про море. Ну, на море обстановка сложная. Если раньше Роспотребнадзор, на удивление, когда вот кругом был мазут, вонь, они выходили на берег и говорили: воздух чист, вода в норме, песок в норме. Но, видимо, случился какой-то у них сдвиг, переворот, я имею в виду не в Роспотребнадзоре. У нас вот эти вот Роспотребнадзор, суд, прокуратура ничего не решают. У нас все решается где? Именно вот там, наверху, на самом верху. Вот. И, видимо, наверху что-то там им долбануло, и они все-таки решили Анапу закрыть. И все. Роспотребнадзор сразу же выпустил релиз, что отдых, пляжный отдых на Черноморском побережье Анапы и Темрюка отменяется, не рекомендуется. Вот сейчас все обсуждают эти, конечно, новости, говорят, что нет, люди все равно будут ехать. Блогер Юрий Азаровский демонстративно купается, правда, ноги у него все равно в мазуте. Вот я сейчас вам опять же покажу. Я сделал с помощью чата GPT очень интересный пост. Вот этот пост на основе
так скажем, комментариев. То есть я в чат GPT поместил комментарий, и он мне написал интересный, я думаю, очень такой читабельный текст. Вот нога. Это Юрий Озаровский после купания. Вот такие ноги. Хотя, в принципе, видимых следов мазута не было, но вот когда человек вышел из воды, то вот у него вот такие следы. Не знаю, хорошо это, плохо ли это. Я понимаю, что это не очень хорошо, потому что это все отмывается достаточно трудно. Ну, говорят, очень хорошо помогает растительное масло, поэтому если кто-то будет ездить на пляж, то ему нужно иметь бутылочку растительного масла. Говорят, очень хорошо отмывает, очищает мазут. Кстати, растительное масло у меня отец всегда, когда занимался дома какой-то покраской, он всегда именно растительным маслом оттирал потом вот эту вот следы краски на руках. Вот, очень хорошо. И я это тоже всегда делаю, если когда-то что-то крашу. Вот. Так вот, пляжный трэш или как мы готовимся к лету 2025. Написано с помощью чата GPT. Итак, из народного чата, без купюр и с юмором. Это на каком пляже? Можепсин. А на Бугасской косе как? Там еще хуже. Пока они мечтают о теплом песочке, другие закупают бахилы, гидрокостюмы и резиновые тапочки. Мазут, братцы, не дремлет. Кто-то уже прикидывает, как экономно заматывать ноги, а кто-то шутит про новый дресс-код. Купальный костюм 2025, скафандр в комплекте. Да, запах гниющей комки обещает быть незабываемым. Но наш народ не унывает. В ход идут тапки, бахилы, ногомойки и самоирония. Море чистое, нос промыть можно и горло полоскать. Просто детям объясните, чтобы черные камешки не трогали. Некоторые предлагают радикальное решение. Чем больше народа искупается, тем быстрее мазут закончится. Ведь лучшего сорбента, чем человеческая кожа, не существует. А местные делятся лайфхаками. Тапки в пакет, пакет на балкон, держись, отель, а остальное по горячему песочку растопить. Надежда, как говорится, на июнь. С декабря живем на нервике, резюмируют отдыхающие, но верят, что к маю все прояснится. А пока юмор, взаимопомощь и надежда, что лето еще будет. Вот так вот. Ну, короче, давайте сейчас зайдем в чат к Юрию Озаровскому. Посмотрим, что он нам, если он уже на море побывал сегодня, он нам уже, наверное, что-нибудь покажет. Сейчас. Где у нас? И вот Юрий Озаровский, 17 сообщений. Ну, как всегда, красивые закаты. Он, кстати, поехал на Азовское море. Максим сегодня открыл сезон купания на Азовском море. Я тут не собирал костерчик. Все пошло гореть. Это просто супер. Это чисто наш пляж. Здесь у нас еда, надо брать палатку, стульчики и отдыхать. И Максим решил в этом году в Азовском море открыть сезон. Хорошо. Как водичка? Это прекрасно. Водичка освежает. Так. Это вот сегодня уже 21 апреля. Так. Температурные качели в Дели. Да, сегодня, кстати, прохладно. Снова прохладно. Пасмурно и дождливо пару дней. И распогодится. Дождемся. На календаре 20 апреля, это вчера было, центральный пляж Витязева, время 17:30. После дневного шторма решили оценить обстановку, и вот такую картину мы наблюдаем.
Ну что, вполне так благополучно. Ну-ка, а здесь? Ну, не видно мазута. Мазута не видно, это хорошо. Так, ну это было вчера, сегодня он уже в Феодосии. Вот, ну давайте вернемся выше. Ну ладно, не будем, давайте тогда зайдем сейчас в другие новости. Мы зайдем Анапа Медиа. Ну вот пишут, туристов вместо Анапы примет Крым. Об этом заявил президент Российского союза туриндустрии Илья Уманский. Единственное направление, которое может аккумулировать весь анапский спрос, это Крым. Процесс уже идет, не случайно власти Крыма и турбизнес сообщают о росте бронирований на лето на 50%. Вот так, друзья. Ну, вот кто не боится ехать в Крым, потому что вы знаете, что сейчас ситуация очень сложная. Уже 3 года она в Крыму такая неспокойная. Ну, и всякое бывало. Поэтому, ну, рассчитывайте свои риски, друзья мои. Рассчитывайте, если кто-то собирается в Крым. Так. В Анапе увеличили темпы очистки пляжей. Так, смотрим. Да, я сам видел эту технику. Продолжается механизированная очистка береговой линии от фракции нефтепродуктов. Спецтехника уже очистила песок на участке от лечебного пляжа до реки Анапка, а также от Анапки до детского лагеря Зори Анапы включительно. С сегодняшнего дня спецтехника будет задействована на новом участке от Зори Анапы до прохода Бора-Бора. Вот так. То есть техника есть, это очень хорошо. И я раньше вообще мечтал, давно уже, что почему у нас техника не чистит пляжи. Ну, ходят там эти уборщики, которые там на каждом пляже от отелей работают, выбирают там сеточкой, значит, эти окурки всякие и косточки от персиков. Но если копнуть глубже, чего-то только там не было. И стекло, и всякий мусор, и чего, ну, очень много всякой грязи. Теперь, как говорится, хоть теперь вот песок будут нормально чистить. Вот. А то просто действительно пляжи-то наши были уже так загажены. Вот. Как говорится, не было бы счастья, да несчастье помогает. Так. Большинство людей раскритиковали. Так, почему не открывается? Вот открылось. Большинство людей раскритиковали инициативу властей Кубани об отдыхе в Анапе без моря и пляжа. После заявления руководителя Роспотребнадзора Анны Поповой о том, что на сегодняшний день пляжи Анапы не соответствуют по своим показателям санитарно-гигиеническим нормам и пока не могут быть использованы для отдыха летом, краевые власти поспешили всех успокоить и сообщили, что в Анапе для гостей готовят масштабную событийную программу, включающую различные фестивали, экскурсии, посещение виноделин, устричных и медийных ферм. Кроме того, на курорте достаточно отелей с бассейнами и аквапарками. Вот. Ну, то есть, вот упор будут делать на это. Ведь дело, друзья, не в том еще, что пляжный отдых Роспотребнадзор запретил. Ведь не будет развернута вот эта вот инфраструктура пляжного отдыха, то есть не будет
лежаков на пляжах, не будет теневых навесов, не будут работать какие-то там увеселительные мероприятия, то есть вот этот увеселительный бизнес, не будет там проката парашютов, не будет прокатов всяких там этих катамаранов, не будет проката, не будет торговли никакой. Вот еще в чем запрет-то. Не то, что там не рекомендуют, это прямой запрет на пляжный отдых. Вот, поэтому убытки бизнес понесет большой. И пока еще люди так находятся в некотором шоке об решении Роспотребнадзора, но тем не менее как-то вот, видимо, будут выходить из положения. Почти половину каменистого берега в районе морпорта Анапы полностью очистили от мазута. Вот это, кстати, новое сообщение сегодня, но вот видите, продолжается еще очистка. Берег в районе морского порта города-курорта продолжают очищать с помощью пескоструйного аппарата. На этом участке работают специалисты Кубань-Спас, МОЗ Спас-службы и МЧС России. Видите, как много мазута туда набросало, что до сих пор еще чистят. Так, вот еще новость тоже сегодня размещена. Заместитель министра экономического развития РФ Дмитрий Вахруков на брифинге, посвященном подготовке к туристическому сезону на Черноморском побережье, подчеркнул, что у Анапы и Темрюкского района есть все необходимое для формирования привлекательных туристических продуктов даже в условиях ограничения пляжного отдыха. Туристическая отрасль уже проработала и готовит альтернативные сценарии отдыха. Речь идет о таких направлениях, как активный туризм, культурно-познавательные экскурсионные программы, сельский, гастрономический, событийный туризм, ну и так далее. То есть это о том, что мы уже читали. То есть придумывают, конечно, что-то, но дело в том, что если это раньше плохо работало, и вот этот вот экскурсии, там, экотуризм, гастрономический туризм, вот, это же тоже надо, чтобы машина-то была отлажена и работала четко, и люди были довольны. А вот так вот с кондачка они хотят это делать. Ну, посмотрим. Будем, как говорится, наблюдать, как это все получится. Ну что еще, друзья мои, мы уже 1 час и 12 минут в нашем эфире. Что там? 3 человека меня смотрят, и никаких вопросов не поступает. Теперь рубрика «На закуску» про Андрюху, моего друга. Андрюха поживает хорошо. Он никуда не собирается сейчас переезжать в другое место. Он полностью оборудует свою вот эту каморку. Делает ее все удобнее и удобнее. У него в последнее время стал барахлить интернет, и он решил сейчас подключиться напрямую, подключить кабель прямо к... в общем, он сказал, что к роутеру напрямую. Вот, то есть не по Wi-Fi будет ловить, а напрямую от роутера. Вот, для этого ему нужно вывести кабель на 2-й этаж, где этот роутер установлен. Он уже 50 метров кабеля заказал на Вайберсе, и он ему пришел. Теперь Андрей думает, как ему этот кабель вывести на 2-й этаж. Это нужно сверлить перекрытие между этажами. Я ему сказал, что Андрей, это очень сложновато, потому что тем более он хочет в том месте, где уже кабеля проходят, много кабелей. Я говорю, Андрей, это можно повредить, может быть, как-то все-таки это решить чисто так, механическим способом, то есть там опустить какую-нибудь проволоку, привязать этот кабель, продернуть его между этажей. Но Андрей
ему что, как говорится, втемяшится, он как бы, он говорит, я буду сверлить. Сверлить буду не снизу, а сверху. Ну, не знаю, где такое сверло брать и вообще как. Ну, по крайней мере, он озабочен этим, и это вот составляет его нынешнюю жизнь. Вот. Так что как-то так. Ну, так, что еще рассказать? Что еще рассказать? Ну, если у кого-то есть знакомые, и у этих знакомых есть какое-то хозяйство, то есть свиньи, то обращайтесь ко мне. В общем, помогу кормом для свиней или для лошадей. Вот так вот. То есть это не шутка, это действительно так. Так, ну что, все, на сегодня, я вообще сегодня рассчитывал, может быть, даже и 1,5 часа посидеть, и 2. Ну, так как, в общем-то, все я рассказал, уложился, поэтому будем заканчивать. Сейчас буду читать новости, потом буду готовить обед, потом я обещал Наташе унести обед ей на работу, ну, на велике съезжу, увезу. Ну, а потом к Юре пойду в гости. Ну, вот он уже в курсе, наверное, что я к нему приду. Я думаю, что Юра сегодня никуда не соберется. Но если соберется, я думаю, все равно с ним созвонимся и встретимся. Так, ну что, всем добра, мира. Отмечайте Пасху. Целую неделю можно праздновать. Поэтому всем всего самого-самого хорошего. Главное здоровье и общайтесь со своими близкими. Не забывайте их. Пока-пока.